Зачем ты хочешь убить меня? Я не хочу убивать тебя. Что я без тебя буду делать? Снова обворовывать мафию? Нет, ты дополняешь меня. Ты тварь, убивающая за деньги. Не говори как все, ты не такой. Хотя и хочешь им быть. Для них ты просто псих. Как я. Сейчас ты им нужен. А надоешь. Они тебя выкинут. Как прокаженного. Их принципы, их кодекс. Всего лишь слова.